Самые бесплатные уходят миллиарды денег. Сейчас нашли красное-белое, наконец-то. Я куплю себе еще шоколада. Ой, красота. Просто понимаете, у меня весь шоколад закончился. А тут вкусняшки. Опс. Очередная атмосферная остановочка на заправочке. Не знаю, обожаю такие места. И моя любимая семья. И я. И я. И я. Того же мнения. Домой едешь? Куда мы едем? Где там? Мы едем в такое классное заведение Ого. под названием Новый Свет. Вау! И Если- что же это за заведение такое, Новый Свет? А там снимался мой Заведение. любимый фильм Какой фильм? «Пираты 20 века». Да, круто. Я так хочу посмотреть даже эту бухту. Мы посмотрим? Если у нас хватит здоровья, мы туда сходим. Ага. Или, Сейчас с- доедем. или съездим. Ну вот так вот, в общем, ребята, мы до сих пор едем в Крым. Представляете, какая дорога долгая. Вот так вот. Подъезжаем к Крымскому мосту, стоим в пробке. Уже горы и море. Наконец наступил. Большое спасибо. Настал момент, когда наконец-то вам покажу нашу квартиру. Это просто какая-то красотища, чудо нереальное. Сейчас вы увидите, я вам все обязательно покажу. Не получилось этого сделать сразу, уже вечер, около 6 сейчас. Не получилось, потому что плохо себя чувствовала очень после дороги. И ничего не хотелось, кроме того, как лежать. Просто там перекусить, прийти в себя, сходить в душ, вещи разобрать. Вот, и сейчас я наконец-таки пришла более-менее в себя и смогу показать вам всю квартиру, начиная с нашей чудесной лестницы. Сначала мы поднимались тут, какая-то кошечка. Вот, мы поднимались, и вот наша калитка собственная. Ну что, пойдем. И дальше самое интересное, что меня безумно удивило, я такого не ожидала, это личная наша лестница. Смотрите, какая она винтовая. И уже открывается вот такой вид. Это уже очень красиво. Так, ну, пойдемте дальше. И вот вход в нашу квартиру. Тут встречает уже интересная лестница, но к ней потом. Такой шкаф. Окошко. Лестничка. Там какое-то подсобное помещение. Здесь очень красивая небесно-голубая, бирюзовая такая комната. Такой прекрасный вид. Тут два панорамных окна. Ну, в общем, вы видите, насколько это красиво. В каждой комнате система сплит. В каждой комнате своя какая-то необычно красивая люстра, например, смотрите, с разными режимами. Большая двухспальная кровать, у каждой стороны тумбочки свои, милые подсвечники. Очень уютно будет ночью. В общем, здесь все для удобств есть. Тут и гладилка, и хорошая... Кто это? Как это называется? И гладилка, и хороший утюг. Вот, все тут есть. Телевизор в каждой комнате. И самое, на самом деле, удобное, то, что телевизоры, они новые, они смарт. И ты просто открываешь и смотришь и YouTube, и интернет, там все что угодно.
Кинопоиск, все, что хочешь, можешь включить, потому что все очень быстро работает, Wi-Fi есть, в общем, это просто замечательно. Тумбочка, ну, такая комната. Первая комната, пойдемте дальше. Здесь ванная, чуть попозже ее покажу. И очень тут красивый зал, совмещенный с кухней. Тут мой папа, очень красивый диван, очень красивый интерьер, огромный телевизор, такая вот вставка классная. Дальше здесь очень красивая кухня, большая. Это невероятно красиво. Посмотрите, даже гора отражается в кухне. Ух. Раз, два, три. Вау! Что за красота! Посмотрите, со всех сторон горы. Окрестности Нового Света в свое время назывались Парадизом, то есть раем. Да, и Новый Свет – название, намекающее на природную необычность. Вокруг поселка найдутся интересные места, способные заинтересовать и ботаников, и фотографов, и скалолазов. Даже для мистиков местечко отыщется. Гора Сокол – это крупный массив, считающийся чем-то вроде официальной границы Нового Света. Гора высотой в 474 метра представляет собой осколок древнейшего кораллового рифа, крупнейший в Европе. Этим скала обязана и названию Сокол, или по-татарски Куш-Кая – птичья скала. Отвесные склоны удобны для гнездования крупных хищных птиц, тех же соколов. Вот с таким видом. Просто посмотрите, это настолько красиво. Вот с таким видом мы все вместе, моей любимой семье, будем встречать тут рассветы и закаты. Вы представляете, вот ты стоишь, смотришь на эту огроменную махину, огромная гора, красивейшая. Вот еще одна там уже в закате. Здесь невероятная. Там гора, везде горы, в общем. И тут целое море прямо перед нами. На такой только любоваться, заряжаться здесь и выходить гулять. У нас, конечно, в планах есть, куда мы пойдем уже скоро и поедем, но вид просто чудесный. Еще посмотрите, какой тут потолок натяжной. Очень тут уютно. В общем, смотрим. Теперь ванная. Очень красивая. Хочу включить минимальный свет. Такое зеркало. Все в мраморе, как у меня дома. Красиво, мне такое нравится. Вот, тут даже такие органайзеры всякие есть. Вот так, там уже все храним, то, что нам нужно. Вот так вот. Стиральная машина, что очень хорошо, и причем тоже новая. Недавно только номер тут сделали. Очень красивая душевая и даже ванная. Сейчас я свет включу, и будет вообще прекрасно. У меня, кстати, дома такая же душевая. Вот именно такая же. Прям как дома. Очень красиво. Мне очень нравится вот эта выемка для геля, для душа, для всего. И такая вот ванная огромная, как джакузи. Мне кажется, тут есть такой режим. В общем, красота, красота. Вот сюда пойдем, там моя спальня будет. Смотрите, какая красивая лестница. Все тут видно сразу. Ну, пойдемте. Мне она очень нравится, она прям как в американских фильмах. Тут, видите, сам включается свет. Вау. Интересно, что там? Там буду спать я. Посмотрите, какой у меня вид. Тоже на море. Я, кстати, мечтала всегда именно о такой комнате под крышей, чтобы потолок был скошен. Вот тут видите, как сделано все асимметрично, но при этом симметрично. Видите, тут такие всякие вот, тут такие идеи дизайнерские. Сейчас я включу свет, и сразу комната преображается.
Вот очередной телевизор, очередной сплит, что очень классно. Тут у меня сейчас прохладненько, это очень приятно, потому что на улице жара. Телевизор, давайте я вам сейчас покажу. Тут даже есть такое зеркальце. Оп, привет. Вот. Такой вот пультик. Открываешь, вот так, хоп. Заходишь куда хочешь. YouTube, все, пожалуйста. Это очень удобно. Перед сном посмотреть, расслабиться. Когда не спится, не знаю, в общем, это просто прекрасно. Вот лесенка моя. И вот моя кровать. Тоже очень уютная. Там белое белье уже застелено. Мне это тоже очень понравилось. Вот, а еще у меня тут есть очень красивая и уютная подсветка. И очень удобно, то, что везде, где нужно, всегда есть розетки. И посмотрите, как уютно сразу становится. Телевизор. У меня тут даже есть собственный санузел, где тут свет включается. Он, конечно, маленький, но очень даже удобно. Смотрите, тоже скошенный потолок. Все тут удобно. Даже полотенце. Там снизу тоже белые полотенца. Я люблю белые полотенца. И там как раз они есть чистенькие. Так что это прекрасно. Огромный комод, что тоже очень хорошо. Разложу сразу свои вещи. Вот. Так что такая у меня комната. Я когда-то мечтала о такой со скошенным потолком, под крышей. В общем, чудо. И посмотрите, какие красивые шторки. И, конечно же, самый красивый вид. Вау! Согласны? Выходим прогуляться. Какая красота! Заказ сейчас будем встречать, да? Что это за виды? Я не могу. Смотрите, это можжевельник или что это? Не пойму. Вот, нам сюда. Мы немножко отошли от нашего отеля, и у нас вот такой вот красивый спуск. Тут всякие ларечки. Мне вообще не верится, что мы на море. И всей семьей. Так когда-то раньше, да? Это у нас будет картошечка, будет макарошки купим. Вот такой красивый путь на море. Тут даже есть площадочка детская. Вот смотрите, какая тоже красивая, новая. Идти нам тут примерно от отеля до моря минуты 3. Не сильно долго вообще. Какие тут деревья красивые. Вот так ходит ваш любимый блогер всю жизнь с палкой в руке, наготове что-то снять. Ну что за туса крутая, а? Посмотрите. Вау. Как всегда, как же без сувенирчиков. И вот морешко. Все уже идут с пляжа. Посмотрите, как красиво. Я не могу просто. О. Привет. Блин, круто как. Набережная. Вау. Я просто не могу налюбоваться. Что-то неописуемое. Просто я когда приехала, я себя так плохо чувствовала, что я думала, что это будет каждый день, а мне уже получше. И тут такие виды, что это все сразу излечивает. Это такая сказка, это вообще не передать словами. Я очень люблю. Во-первых, море, очень люблю рассветы и закаты, а тут все вместе, просто посмотрите. Это рай.
набережной. Здесь такая красивая зона с лежаками. А вообще тут много всяких развлечений, много аттракционов, так скажем, машинок для детей. Много баров, много магазинчиков, сувениров и так далее. А вон, кстати, еще набережная есть красивая. Я думаю, что за эту поездку мы обязательно прокатимся на каком-нибудь таком кораблике. Что мы сейчас практически всей семьей здесь. Я на самом деле последний раз была на море в лагере в прошлом году, а до этого давно очень с родителями именно. А сейчас я когда вижу такие горы, для меня это уже Турция, понимаете? Хотя я еще даже не видела ни Турцию, ничего. Я представляю, как я буду удивляться. Смотрите, какие собачки тут. Собачки. Я не представляю, как я буду там удивляться, если я тут просто в восторге. Но а как иначе? Ну, посмотрите. Как иначе? Это же прям как Турция, как Греция какая-то. Конечно, сейчас меня будут все смеяться, кто был в Греции, в Турции, но для меня это явно не просто Черное море с такими горами. Не знаю, кто такой же эмоциональный, как я, но я не могу до сих пор перестать это снимать, хоть и я понимаю, что это одно и то же место, но с каждой секундой оно меняется и вообще превращается в нечто чудесное. Посмотрите, я вот родителям сказала, что я хочу уже точно прокатиться именно вечером на таких парусах или на лодочке какой-нибудь, потому что днем это не то будет солнце, а тут такая атмосфера. И сейчас мы пойдем, у меня родители уже пошли мороженое смотреть. Тут видите, сколько и столовая, пицца, всякие ламборгини. Вот. И где там мороженое я потеряла? А, вот у меня папа. Вон мороженое. Какие крутые гоняют тут. Крутые. Блин, маленькие такие. А уже катаются на тачках. Ой, это как форсаж тройной. Тун-тун-тун-тун. Набережная очень красивая. Тут жизнь кипит. Вот, мы сейчас заказали пиццу и мохито. И сядем у набережной. Вот там вот есть местечко, будем кушать. Вон мохито. А что, морковь дома поели с Женькой? Я уже умылась, хотела достать селфи-палку, свою эту треногу штатив, и поняла то, что у меня ее нет. И я ее оставила где-то, наверное, на пляже. А я уже умылась, все, у меня такой тут кайф. И придется сейчас идти с мамой на пляж, искать эту мою селфи-палку штатив, потому что без нее вообще никуда. Комнатка моя уже любимая. Вот я сейчас выходила на кухню. У меня тут видео играет, которое я включила. Это я с собой взяла закатную лампу, очень красивую. Прям атмосферу создает. Я сейчас выключу свет, покажу, как все выглядит. А тут я вот недавно расстелила себе кровать и заправила одеялко, очень мягкое. И подушки очень мягкие здесь. Это прям очень рад. Вообще красота.
Самое доброе утро за последние несколько месяцев. Вкусняшки. Самый красивый вид в моей жизни, наверное. Jam. Эй. Красотки пляжные. Вода тут очень прозрачная, даже вот там на глубине. И если тут мелкая галька, то там начинается песок. Прям вот я вам покажу. Зеленая бухта – первая, самая большая и посещаемая из всех бухт в Новом Свете. Здесь расположен основной пляж, причалы и набережная с кафе и ресторанами. Основная масса туристов отдыхает именно на этом благоустроенном пляже. Как тут прикольно. Много всяких штучек интересных. И косметики, всего-всего косметического. Это девчачий рай. Тут и масла. Я нашла селфи-палку! Да! Ура! Я нашла свою селфи-палку! Я уже ходила, сейчас смотрела в магазинах. Тут оказывается, есть малюсенькие селфи-палки за 1500. Потом я узнала, что тут есть Озон и Валберес. Но мы так и думали, надо будет спросить, никто не знает. И я нашла нам. Вы не представляете, какое это счастье, потому что для вас я стараюсь. И я хотела такие кадры заснять. А она так помогает, поэтому я просто счастлива сейчас. Потому что мы вчера думали, где она может быть. Я уже думала заказывать, опять деньги тратить. Но мы когда спрашивали тут рядом в этом ресторане, никто не говорил. Вчера, когда мы ходили ночью, сказали то, что ничего не находили. А сегодня подошли к кассе, и она была в шкафчике. Господи, моя любимая палочка. Пошли чаевые, дадим ей, да и все. Мы уже давно пришли с пляжа, полежали, побалдели. Смотрите, полюбуйтесь красотой со мной. Вот. А сейчас мой папа там надувает мой фламинго и матрасик прозрачный. Маша уже не видит. В общем, будем очень балдеть. Я на самом деле уже давно так не балдела на всю катушку, потому что я думала, я уже повзрослела, все, нужно краситься на пляж, нужно наряжаться, нужно просто лежать красиво, даже не мочить волосы, не мочить лицо. Но этим летом я у себя в осинке поняла то, что с чего это вдруг я должна себя так ограничивать, нужно веселиться, когда есть возможность, и купаться как ты хочешь, мочить что ты хочешь, лицо мочить, нырять. И я даже прыгала с мостика, я ныряла, это было настолько кайфово, это, в жизни настолько много таких моментов, где ты можешь отдохнуть, все время какие-то проблемы, что-то надо решать, куда-то надо торопиться, а вот в такие моменты нужно отдыхать на полную катушку, я считаю. И вот сейчас мы на море, в таком прекрасном месте, и мы сегодня накупаемся еще больше, потому что мы еще надули, папа мой надул вот эти вот круги, у меня там еще круг есть, фламинго, матрас, и я прям хочу заснять, у меня есть подводный чехол, хочу заснять подводный мир, потому что там я видела, рыбы плавают, там очень прозрачное дно, все видно, песочек, в общем, у нас еще есть очень много масок для плавания, сегодня папа еще новую купила, она прям с большим обзором, так что будет очень красиво все видно под водой, а там вода прозрачная, так что будет круто. Куда идем? Куда? Фламинго. Тушить. Тушить? Да. Выходим на море. E aí, DJ Gui da ZO, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro? Автопарк. Бандит-хулиган. Передала сейчас девушке шоколадку, потому что она очень выручила. Вроде как именно она убрала
Вот, и я сейчас ее порадую, и она меня порадовала сегодня, так что такие вот дела. Смотрите, какую композицию я выстроила красивую. Моя папа купил очень крутую маску на рынке. Сегодня будем нырять. Да, вот так. Because when I'm in a room with you, that missing piece is found. You know when you're by my side, darling, nothing can bring us down. It's like when you're far away from me, I get lost in the crowd. Because when I'm in a room with you, that missing piece is found. Новая такая красивая мама. Как это? Панамка? Как ее назвать? Ну, в общем, от Солнцезащитный козырек. от ультрафиолета. SPF 50. Да. Вот, и потом мы пойдем собираться в номер. Может, перекусим и будем готовиться к вечеру. Наряжаться. Вот такие делишки. И оттеночные еще плюс ко всему. Вот такой. Я так люблю хлеб мягкий. Ходим на ночную прогулку. Такая ночная уличка. Ночью тут, конечно, очень атмосферно. А днем прям такой тропический вайб. Yeah, so you know what you was doing, your head. Now you looking at your girlfriend now. You can act all bullshit, he don't care. Now you looking at your girlfriend now. Una de esas jevitas me miró atravesado, pero la otra está mirando muy fácil. Una de esas jevitas me miró atravesado, pero la otra está chequeando muy fácil. Здравствуйте. Здравствуйте. Прокатить? Прокатите. Я сажусь. Садитесь. 喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプアランさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP Словно и уплотним. Мы просто лучше помолчим. Фонарик есть у вас? Пойдем с конем по полю, мы пойдем с тобой по
Ладно, я тоже спою. А я даже не знаю. Снимай его. Снимай его на подиуме. Красавчик. Вот так. На сцене. Артист Большого театра. Нормально. Шикарно. Всем доброе утро! Вот это мои самые любимые средства для умывания. Пользуюсь практически каждый день. Пенкой абсолютно каждый день, 2 раза вечером, утром. А вот этим кремом для умывания я пользуюсь практически тоже каждое утро, но бывают исключения, когда кожа полностью идеальная, без высыпаний. А так, именно вот эта фирма мне на самом деле и маме моей очень помогает избавиться сразу же моментально от каких-либо высыпаний. Вот, так что очень советую. Самое любимое с утра — заходить на этот балкон. Такое солнышко сегодня. Какие красивые блики. Капец, уже жарко очень. Вчера как-то было попрохладнее. Сегодня вообще красота. Внимание, что я съела? Почти ничего. Но зато без комментариев. Гора Коба-Кая даже не гора Крыма, а остроконечная скала, разграничивающая зеленую и синюю бухты рядом с Новым Светом. Объект является частью прибрежного массива, но ученые видят в нем фрагмент древнейшего кораллового рифа, который должен был вырасти еще в море Тетис. Настолько он древний. Усмотреть коралловую структуру в скале непросто. Истина открывается для тех, кто сумеет забраться в ее недра и обнаружить там пласты известняка. Название Коба-Кая переводится как «пещерная гора», но только часть этих пещер природного происхождения. День как будто по-разному. Может быть, камера настолько не передает, но это так солнечно и так красиво. А вот та машина, на которой я вчера каталась. Lamborghini Aventador. Какие тут эмоции.
тут течение просто бешеное. Вы посмотрите на эту волну, которая меня каждый раз разворачивает. Я оттуда плыву, стараюсь. Она меня обратно просто. Можно горизонтально? Можно. Нормально вообще. Вы ничего не подумаете? Я тут плаваю, никого не трогаю, ни с кем не разговариваю. Просто тут там девочка и парни всякие. Они разговаривали, я вообще, естественно, ни с кем. Не-не-не. У меня есть парень, я ни с кем не разговариваю. Разговаривать я могу, но просто, чтобы ответить и отвязаться от всех. Вот. И мне предложили меня снять, а как бы я-то люблю вот это все, поэтому от такого я отказаться точно не могу. Меня подсняли, потому что видели то, что я сама себя снимаю. Это неудобно немножко, потому что каждый раз уносит снова и снова. Ну, вы понимаете. Вот. И поэтому я не отказалась, меня подсняли красиво. Так что такие дела. Они постоянно туда-сюда катаются, может, еще пересечемся как-нибудь. Но это очень забавно. И мне уже очень нравится, потому что до этого я не могла сначала даже оттуда выплыть. А сейчас я уже здесь маневричаю. Вот у меня тут маневры всякие. Я уже на месте стою, меня никуда особо не уносит. Так что очень даже кайфово, мне нравится. На сапе в море. Такой у нас прекрасный ужин. Смотрите, это моя карбонара. Она еще осталась с сегодняшнего дня. А это мы сходили за шашлыком свежим. Сделали вот только-только горячий, вкусный, свежий шашлык, машлык.